Президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин. Пожалуйста, прошу вас. Уважаемые коллеги, добрый день. У нас с вами сегодня очень важная тема. Мы понимаем, что эта тема поддержки и защиты семьи, ее ценностей, престижа, статуса имеют, безусловно, непреходящий характер. Они являются главными, опорными в решении демографических проблем на поколения вперед, при поиске ответов на сложнейшие вызовы, стоящие перед нами в этой сфере. Предназначение семьи, ее фундаментальный смысл прежде всего в продолжении рода, а значит в приумножении многонационального народа России. И сегодня на заседании Государственного совета нам предстоит обсудить предложение о дальнейшей, более эффективной, действенной поддержке семей. В уходящем году много сделано было, чтобы семья укрепила свое важнейшее базовое значение в российском обществе, утвердила свой высокий нравственный статус. Такую работу по сохранению и развитию семейных традиций, ценностей, культуры материнства и отцовства нужно обязательно продолжать. И особое внимание уделять многодетным семьям. Они должны стать примером успеха и большого общественного признания. Семья – это и старшее поколение, и молодые родители, и дети должна занимать ведущие позиции, центральную роль в нашей государственной политике. Только тогда мы сможем выйти на успешное решение демографических проблем. Создать такие условия, чтобы родители стремились иметь как можно больше детей. Отмечу, что в российских семьях растет доля третьих и последующих детей. Так, в 2018 году их было 23,3%, а в прошлом году уже более 30%. Вместе с тем сохраняется общая тенденция снижения рождаемости, откладывания времени вступления в брак и рождения детей. И эту негативную ситуацию мы обязаны переломить. На это направлены наши новые национальные проекты «Семья, молодежь и дети. Продолжительная и активная жизнь». Их реализация начнется в наступающем году. Все наши масштабные планы должны работать на благо людей, ради повышения уровня и качества жизни российских семей. И выполнять их тоже предстоит нашим гражданам, их детям. Для успешного будущего России, для ее развития нас с вами, россиян, должно быть намного больше. И речь прежде всего идет об увеличении числа многодетных семей. Как уже не раз говорил, большая семья, в которой растет много детей, это и есть, и должен быть образ будущего России. Теперь о реализации мер, обозначенных в указе, вышедшем в начале этого года, о решении самых насущных проблем многодетных семей. Это предоставление мест в детских садах в первоочередном порядке, бесплатное обеспечение детей до 6 лет лекарствами по рецептам, учащихся школ и учреждений профобразования бесплатным питанием, а школьников бесплатным проездом школьной и спортивной формой. Предлагалось также определить порядок предоставления скидок на жилищно-коммунальные услуги не менее чем на 30%. Оказывать содействие в улучшении жилищных условий. Все перечисленное в компетенции субъектов Федерации. И далеко не везде эти меры реализуются в полном объеме. Уважаемые коллеги, очень вас прошу, обратите внимание на эти вопросы. Их решение среди важнейших приоритетов нашей совместной работы. Всем известно, что воспитать и вырастить 3, 4 и более детей – это огромный труд. И матери-героини России
по праву имеют такой же высокий статус, как герои труда. Но материальное обеспечение у них разное. Надо устранить эту разницу, эту несправедливость и распространить все социальные гарантии, льготы и выплаты, предусмотренные для героев труда России, на женщин, имеющих высокое звание «мать-героиня». Безусловно, они этого достойны. Нам нужно делать все возможное, чтобы проблем у многодетных родителей было как можно меньше. А они, конечно, к сожалению, до сих пор есть. Но одна из них касается пенсионного обеспечения. Уход за детьми засчитывается в трудовой стаж, но по совокупности он не может превышать 6 лет. Кроме того, с 5-го ребенка не начисляются и пенсионные коэффициенты. Такие ограничения пенсионных прав родителей 5 и более детей, безусловно, нужно устранить и учитывать в размере пенсии периоды ухода за каждым ребенком до достижения им 1,5 лет. И прошу правительство как можно быстрее принять это решение. Уважаемые коллеги, мы много делаем для помощи семьям, имеющим небольшие доходы. С прошлого года уже действует единое пособие на детей до 17 лет включительно. Вот мы когда готовились с коллегами с вчерашней прямой линии с гражданами России, тоже говорили об этом. Татьяна Алексеевна считает, что это на самом деле самая действенная сейчас мера поддержки. Ну, не исключая, конечно, материнского капитала, который является нашим исключительным инструментом поддержки семей, но вот эта мера, она комплексная и действует достаточно эффективно. Предлагаю повысить для таких семей доступность социального контракта и не учитывать при его предоставлении единое пособие. Регионы также вводят свои дополнительные меры. В результате наших совместных усилий растет число семей, которые с помощью государства смогли преодолеть сложные жизненные ситуации. Будем и дальше работать по этому направлению. Хочу еще раз подчеркнуть, нам нужно эффективно ответить на колоссальный демографический вызов, выработать дальнейшие меры, которые будут реально влиять на повышение рождаемости, стимулировать родителей к тому, чтобы в семье было 3, 4 и больше детей. Одна из таких мер – это материнский капитал, о котором только что было сказано. Сейчас, когда мы ставим перед собой задачу повышения рождаемости, нам нужно и дальше его совершенствовать. Необходимо так организовать работу, чтобы все семьи с разным уровнем дохода чувствовали заботу и поддержку со стороны государства. В связи с этим предлагаю обсудить следующие вопросы. Первое. Нужно всесторонне проанализировать эффективность пилотного проекта по повышению рождаемости. Он реализуется в Новгородской, Пензенской, Тамбовской области и идет 1 год. Срок небольшой, но нам важно понять, какие перспективы у данного проекта. Я прошу подробнее рассказать о предпринятых в регионах мерах и полученных результатах. Второе. Необходимо более активное участие бизнеса, работодателей в решении проблем демографической повестки страны. Ответственный бизнес уже проводит такую работу. Заботится о здоровье сотрудников, учитывает членов их семей, предоставляя социальные пакеты. Ряд компаний пошли дальше и выплачивают сотрудникам при рождении ребенка корпоративный семейный капитал. Такой по-настоящему государственный, зрелый подход нужно, безусловно, поддерживать и поощрять. Сегодня такая единовременная выплата компании своему сотруднику уже освобождается от налогов на доходы физических лиц и страховых взносов. Однако лишь в размере до 50 тысяч рублей. Предлагаю увеличить эту сумму до 1 миллиона, в том числе, если эти средства выплачиваются в виде материальной помощи, а также при начислении налога на прибыль относить такие расходы компании к экономически обоснованным. Безусловно, наряду с выплатами нужно использовать и другие меры поддержки. Это и дополнительные выходные дни, путевки, различные меры поощрения семей с детьми. Известно, что в ряде регионов такие подходы бизнеса уже стали практикой. Нужно, безусловно, их активно масштабировать. Предлагаю также сформировать рейтинг наших крупнейших компаний
учитывающих количество детей до 6 лет у их сотрудников. Считаю это ключевым показателем их участия в решении демографических проблем. Третье. При разработке национальных проектов мы четко обговорили, что практически в каждом из них должны быть мероприятия, направленные на повышение качества жизни семей, имеющих детей. Я знаю, что правительством совместно с комиссиями Госсовета такая работа уже проведена. Необходимо, чтобы со следующего года эти подходы активно внедрялись в жизнь. Пока же далеко не все ведомства их учитывают. Один из примеров – доступность семейных авиаперелетов, о чем мы вчера тоже говорили, на прямой линии. Всем известно, о чем идет речь. Два слова еще раз скажу об этом. В нормативной базе уже есть положение о 50% скидке на билеты для детей до 12 лет. Но эта норма сформулирована так, что позволяет авиакомпаниям практически ее легко обходить. В итоге для многодетных семей покупка билетов стала большой проблемой. И далеко не все могут себе позволить полететь на самолете в отпуск, отдохнуть вместе на море, в других местах нашей страны. Я прошу правительства решить эту проблему, и вчера, по-моему, тоже сказал об этом, до 14 января наступающего года. И в целом прошу вместе с регионами проработать меры по организации отдыха семей с детьми, особенно многодетных. Далее, ключевая задача – это сохранение и укрепление здоровья взрослых и детей всех поколений семьи. Здесь важная роль принадлежит профилактическому направлению, особенно ранней диагностике и современному лечению нарушений репродуктивного возраста. В том числе, кстати говоря, нужно думать об этом заранее и у детей, причем и у девочек, и у мальчиков. Это вопросы, которыми профессионально, конечно же, будут заниматься медицинские учреждения, но органы власти и в регионах, и на федеральном уровне должны держать эти вопросы под постоянным контролем. Речь идет о будущих поколениях. Еще одно направление – это поддержка стремления молодых родителей к раннему рождению детей. Нужно обязательно поддерживать эти устремления. Вот мы вчера говорили, первый ребенок у женщин у нас появляется в 28-29 лет. Ну, потом, что дальше происходит? Все хорошо известно. Потом хочется вернуться на работу, потом нужно дополучить образование, постобразование, работа, и так далее. И все. Потому что на второго ребенка не хватает времени. Нужно уделить особое внимание будущим мамам, студенткам очных отделений вузов, колледжей, техникумов. Необходимо в качестве первоочередной меры повысить им пособие по беременности и родам до величины прожиточного минимума. Еще одна мера поддержки, о которой тоже вчера говорилось на прямой линии, которую считаю важной. Вчера обсуждался вопрос о льготных ипотеках, о жилье. Один из ключевых вопросов для молодой семьи. Анализ поступающей информации по вчерашней прямой линии показывает, что людей очень беспокоит льготная семейная ипотека под 6%. Мы договаривались с правительством, я прошу ее оставить без всяких изъятий. Семейная ипотека под 6% должна остаться. Первое. Но считаю, что можно было бы добавить еще одной инновации. Сегодня эта ипотека семейная действует только в случае приобретения нового жилья. Она не действует на вторичном рынке. И понятно почему. Мы исходили из того, чтобы была возможность сразу же поддержать и строительный сектор. Понятно. Марат Александрович, не напрягайтесь особенно. Я все-таки считаю, что нужно разрешить семьям приобретать жилье под льготную ставку 6% и на вторичном рынке. Ну, давайте договоримся так, что это будет вторичный рынок в тех населенных пунктах, где практически не строится на новое жилье. Думаю, что это не может негативным образом отразиться на
деятельности строительных компаний и стройки в целом. Ну, прошу правительство просто это проработать и, так сказать, ясные критерии выработать, что такое населенные пункты, в которых мало строится нового жилья или практически не строится. Нужно, чтобы это были ясные, понятные критерии, лишенные всяких там возможностей манипуляций. Далее, еще одно очень важное решение, которое напрямую не связано с нашей сегодняшней темой, но для страны имеет большое значение. В следующем году мы будем отмечать 80-летие Великой Победы. В связи с этим предлагаю объявить 2025 год годом защитника Отечества. В честь наших героев и участников специальной военной операции сегодня и в память о подвигах всех наших предков, сражавшихся в разные исторические периоды за Родину. Во славу наших отцов, дедов, прадедов, сокрушивших нацизм. Давайте начнем работать. Пожалуйста, слово Андрею Сергеевичу Никитину. Прошу вас. Уважаемый Владимир Владимирович, уважаемые коллеги, Россия поставила перед собой амбициозную цель по повышению рождаемости, и мы, безусловно, добьемся этой цели, несмотря ни на какие общемировые тренды. Подход здесь единственно верный и понятен, и вы его задали, Владимир Владимирович. Это сделать интересы семьи ориентиром для каждого национального проекта и пересмотреть отношение к семейной политике на уровне ценностей. Комиссией совместно с Министерством труда Алексеем Геннадьевичем Дюминым проведена работа по исполнению вашего поручения. Признаюсь, она шла непросто. И здесь хочу поблагодарить наших федеральных коллег. В большей части новых нацпроектов интересы семей теперь учитываются. Это такие проекты, как семья, кадры, продолжительная активная жизнь, инфраструктура для жизни, туризм и гостеприимство, экологическое благополучие, эффективная транспортная система, молодежь и дети, экономика данных и цифровая трансформация государства, эффективная и конкурентная экономика. Достаточно ли этого? Я, безусловно, уверен, что мы можем сделать больше. И предлагаю сейчас реализовать те шаги, о которых договорились, то, что уже заложено в национальные проекты. Но наверняка наши семьи предложат еще какие-то идеи. И на их основе мы предусмотрим дополнительные мероприятия в рамках семейноцентричности в национальных проектах. Предлагаю это сделать в середине следующего года совместно с правительством, федеральными органами. И здесь прошу вас, Владимир Ильич, дать соответствующее поручение, вернуться к этому вопросу, потом еще докрутить эти национальные проекты с точки зрения семейноцентричности. Как вы подчеркнули, Владимир Владимирович, решение демографических проблем – дело не только государства, но и, безусловно, бизнеса. В Новгородской области в этом плане мы видим огромную поддержку наших предприятий. Мы разработали и внедрили стандарт семейноцентричности. Он состоит из 4 блоков. Это меры поддержки работников семьями, создание детских комнат, доступность организаций для семей с детьми, санитарные комнаты, доступ к питьевой воде, пандусы для колясок и так далее. И отдельный очень важный блок информационный, связанный с популяризацией традиционных семейных ценностей и многодетности в корпоративных рекламных материалах. Решение о внедрении такого стандарта приняли 80% крупных и средних организаций региона. Более 10 системообразующих предприятий успешно завершили эту работу. Это, безусловно, не наше ноу-хау. По такому пути уже давно идут многие регионы в Центральном федеральном округе. Опыт по поддержке семей региональный обобщен коллегами из Министерства труда и утвержден в виде методических рекомендаций. Это позволит распространить лучшие практики на всю страну. И здесь хотел бы поблагодарить вас за решение о увеличении необлагаемого налогами корпоративного семейного капитала до 1 000 000 рублей. Такие меры действительно важны. Также убежден, что к работе по семейноцентричности необходимо привлечь и федеральные торговые сети. Они имеют основной объем продаж, их посещает большая часть жителей, и там тоже должны быть условия для маленьких детей и их родителей. Здесь регионам, безусловно, потребуется поддержка федеральных коллег, потому что пока не все компании работают в этой теме, но мы уверены, что совместно с министерством все это сделаем. Хочу доложить о результатах, первых результатах пилотного проекта по повышению рождаемости.
срок небольшой, первый год. Понятно, что первые материальные результаты нашей работы, новые дома, детские площадки, автобусы, ремонты в женских консультациях люди увидели только начиная с октября текущего года, когда мы все это стали вводить. Но уже есть позитивный отклик и первые результаты. В Новгородской области основной акцент сделан на улучшении инфраструктуры для жизни. Что важно, мы выбрали 3 таких города, где есть предприятия, готовые платить достойную заработную плату, чтобы у людей был стимул оставаться, работать и жить на этих территориях. В ноябре, и здесь отдельное спасибо Агентству стратегических инициатив, мы провели независимое исследование. Самым важным люди назвали строительство нового жилья, благоустройство, установку спортивных и игровых площадок, проведение культурно-массовых мероприятий. И теперь немного цифр. За 11 месяцев 2024 года в пилотных районах доля отказов от аборта выросла по сравнению с прошлым годом почти в 2 раза. Все больше и больше становится многодетных семей. Если в прошлом году в пилотных районах третьих и последующих детей родилось 220, в этом уже 240, плюс 10%. Доля рождений третьих и последующих детей, в общем числе рождений, также увеличилась и составила больше 36%. В Валдайском районе рост рождаемости на 3%. По 2 другим районам фиксируем замедление темпов снижения рождаемости почти в 2 раза. И уверен, что коллеги, как и Валдайский район, выйдут на положительные показатели. Аналогичная динамика по числу женщин, вставших на учет по беременности. В Валдайском районе показатель вырос на 16%, а в 2 других районах темпы снижения резко сократились, и мы видим, уверены тоже, что у нас в следующем году будет позитивный результат. Если подвести итог, вот даже самый предварительный пилотный проект однозначно успешен. Мы смогли при поддержке коллег по вашему поручению, Владимир Владимирович, сдвинуть ситуацию с места. Это подтверждается социологией. Большинство жителей, которые участвуют в проекте, удовлетворены переменами, не планируют переезд. При этом традиционно в группе риска миграционных ожиданий молодежь, не состоящая в браке и не имеющая детей. И с ними мы, безусловно, будем работать по всем направлениям и с точки зрения поддержки семейной политики, и с точки зрения той работы, которую проводим в рамках профессионалитета. Уважаемый Владимир Владимирович, безусловно, есть и точки роста, где нам нужно еще принимать соответствующие решения. И самое главное, наверное, связано с жильем. Сейчас застройщикам выгодно работать только в мегаполисах, крупных агломерациях, областных центрах. Нужны дополнительные инструменты поддержки строительства на небольших территориях. Иначе нам очень сложно будет обеспечить жильем молодые семьи, которые планируют жить и работать в малых городах. И в завершение своего доклада еще одно предложение. Регионы демографической зимы получат дополнительные средства из федерального бюджета на повышение рождаемости. Спасибо вам за это решение. В среднем это получается порядка 200 миллионов в год. Ну, то есть это примерно стоимость ремонта одной школы или одного детского сада. И понимая, что бюджеты уже все приняты, я бы просил в дальнейшем, возможно, вернуться к этому вопросу. Не уверен, что этих средств всем регионам хватит на мероприятия по повышению рождаемости. Вот, может быть, в 2026 году я бы просил, или в 2027 об этом подумать, как-то эту программу дополнительно еще наполнить. Спасибо за внимание. Доклад окончен. Благодарю вас. Пожалуйста, Антон Олегович Котяков, министр труда и социальной защиты. Спасибо. Уважаемый Владимир Владимирович, позвольте поблагодарить вас за объявление 2024 года годом семьи. Это решение позволило объединить усилия общественных институтов, привлечь внимание работодателей, научного сообщества, медиа к вопросам семейной и демографической политики. В ходе тематического года была проделана большая работа по формированию единого плана действий по созданию условий для повышения рождаемости и поддержки многодетности. В том числе провели 8 демографических форумов с субъектами Российской Федерации во всех федеральных округах. На эти форумы мы приглашали ученых-демографов, депутатов, общественные организации и, конечно, многодетные семьи. Все это позволило сформировать стратегию действий по развитию и реализации семейной демографической политики, поддержки многодетности до 2036 года. При разработке стратегии мы руководствовались подходом «плюс 1 ребенок в каждой семье». И совместно с комиссией Госсовета сформировали новый национальный проект «Семья», именно исходя из тех факторов, которые влияют на решение рождения ребенка. Нацпроект объединил меры по поддержке молодых,
многодетных семей, старшего поколения, развитие детского здравоохранения, укрепление репродуктивного здоровья, инфраструктуры культуры и продвижение семейных ценностей. Кроме того, как уже сказал Андрей Сергеевич, комиссией Госсовета обеспечен принцип семейноцентричности новых национальных проектов не только в рамках национального проекта «Семья», но и в рамках других национальных проектов. И здесь совместная работа будет продолжена. В создании благоприятных условий для семей мы действовали по широкому кругу направлений. По вашему поручению с 2023 года развернута целостная система поддержки семей с детьми, введено единое пособие. Сегодня такую помощь получает каждый третий ребенок в нашей стране. С 1 января 2025 года за счет роста прожиточного минимума размеры этой выплаты увеличатся на 14,8%. В среднем размер максимального пособия составит более 17 тысяч в месяц на одного ребенка. С будущего года семья уже сможет получать такую помощь без необходимости предоставления повторного прохождения оценки нуждаемости, то есть при рождении второго, третьего и последующего детей. В рамках налогового пакета принято еще одно решение – это семейная выплата. И с 2026 года родители двоих и более детей с доходом ниже 1,5 прожиточных минимумов на человека смогут вернуть себе часть выплаченных налогов на доходы физических лиц за минувший год. Для таких семей налог будет пересчитан по ставке 6%, а разница возвращена единовременным платежом. При этом заявление на получение данной выплаты социальный фонд будет принимать без сбора дополнительных справок. И такую помощь мы планируем, что смогут получить родители почти 11 миллионов детей. Все эти решения станут частью национального проекта «Семья», который стартует с 1 января 2025 года. Отдельный вопрос – это сохранение доходов работающих родителей в период рождения ребенка и ухода за ним. Продолжится последовательная работа по увеличению соответствующих страховых выплат. В этом году максимальный размер декретных выплат составит 562 тысячи рублей, а в будущем году он увеличится уже до отметки 794 тысячи. Предельный размер пособия по уходу за ребенком до 1,5 лет сегодня составляет уже 49 тысяч рублей, а с 2025 года он возрастет почти до 69 тысяч рублей в месяц. При этом такие выплаты по уходу теперь можно получать и при досрочном возвращении мамы к работе, либо папы, если он находится в декретном отпуске. Конечно, семья – это не только родители и дети, это и наше старшее поколение, наши родители, бабушки и дедушки. И спасибо вам, уважаемый Владимир Владимирович, за решение о возобновлении индексации пенсии работающим пенсионерам. Такую индексацию с 1 января получат и работающие, и неработающие пенсионеры. А в рамках национального проекта «Семья» мы продлеваем программы «Активное долголетие» для людей старшего возраста, а также продолжаем развитие системы долговременного ухода. Важнейшие демографические решения – это меры, направленные на улучшение жилищных условий. По вашему поручению, Владимир Владимирович, разработан и внесен в Государственную Думу законопроект о продлении программы материнского капитала до 2030 года. На этот же срок уже продлены выплаты 450 тысяч при рождении третьего ребенка, а также принято решение по семейной ипотеке. Отмечу, что льготные кредиты сегодня позволили уже 1 миллиону 300 тысяч наших граждан улучшить свои жилищные условия. И все эти меры, которые я сейчас только что сказал, они также являются частью национального проекта «Семья». Особое внимание многодетным семьям. В день открытия года семьи был подписан указ о социальной поддержке многодетных семей. В его развитии в регионах приняты нормы, обеспечивающие поддержку многодетным. Более того, в 39 субъектах Российской Федерации помощь сегодня предоставляется без критериев нуждаемости. Нормативно закреплен приоритет предоставления из-за возможности заключения социального контракта для многодетных семей. В целом, хотел бы отметить большую роль регионов в создании условий для семей с детьми. Сейчас в субъектах действует программа повышения рождаемости, и эти программы на данный момент объединяют более 3500 различных мероприятий. С 2025 года запланирована дополнительная поддержка 41 региону, где рождаемость по итогам года сложилась ниже среднего уровня по стране. Для таких субъектов сформирован пул наиболее эффективных решений, на которые могут быть направлены средства. При этом регионы самостоятельно выбирают наиболее актуальные для конкретной территории меры, и условно мы считаем, что их можно разделить на 3 блока. Первый блок – это развитие инфраструктуры и сервисов.
Среди мер, которые в этом блоке содержатся, можно выделить такие, как открытие пунктов проката предметов первой необходимости для новорожденных, организация кратковременного присмотра и ухода за детьми до 3 лет в организациях соцобслуживания на дому, создание в вузах комнат матери и ребенка, компенсация не менее 50% стоимости обучения в колледжах и вузах для детей из многодетных семей. И каждый из 41 региона сегодня планирует эти меры в рамках своих программ реализовывать. Второй блок мероприятий – это выплаты по беременности и рождению. И здесь выделю несколько мер, которые в этом блоке есть. Это предоставление 300 тысяч рублей при рождении третьего и последующего ребенка в молодой семье. Это единовременная выплата от 100 тысяч рублей при постановке на учет по беременности студенток очной формы обучения. И такие выплаты сегодня планируют ввести 39 регионов, среди них Санкт-Петербург, Республика Мордовия, Волгоградская, Московская, Рязанская и Ростовская области. И третий блок в том перечне мер – это улучшение жилищных условий. Здесь мы предлагаем такие меры, как компенсация не менее половины стоимости аренды жилья при рождении ребенка до достижения им возраста 3 лет, оплата не менее 75% аренды при рождении второго и последующих детей, а также увеличение до 1 миллиона выплаты на погашение ипотеки при рождении третьего и последующего ребенка. Эти решения планируется ввести в 20 регионах, и среди таких субъектов у нас Республика Адыгея, Алтайский край, Новгородская и Смоленская области. Однако материальные меры поддержки эффективны только тогда, когда есть желание создать семью, рожать детей, и поэтому особое внимание уделяется семейным ценностям. Сейчас больше половины российских семей воспитывают всего одного малыша. Важно, чтобы многодетные семьи стали модельным образом, который поддерживает реклама, культура, масс-медиа. И многое сделано в рамках года для продвижения образа счастливой многодетной семьи. При активном участии с ОНО «Национальные приоритеты», глав регионов, коммуникационная кампания «Нам есть куда расти» охватила все субъекты Российской Федерации. Лица года семьи стали семьи-победителями конкурса «Семья года». Участники конкурса – это у нас семейная. И охват этой кампании сегодня составил 3,5 миллиарда контактов. За минувший год вышло более 700 тысяч публикаций и сюжетов в средствах массовой информации. Почти 5,5 миллионов единиц контента в соцсетях на семейную тематику. Вместе с тем, сегодня в рекламе, если и демонстрируется семья, то с большой вероятностью в ней лишь один ребенок. Только в 9% рекламных роликах представлена многодетная семья. Важно, чтобы не только государственные информационные ресурсы, но и рекламные кампании, предприятий, организаций продвигали образ многодетной семьи, многопоколенной семьи. Еще одна составляющая работы с ценностями – это событийная повестка. И в ходе года семьи особое внимание уделяли организации совместного времяпрепровождения наших многодетных, многопоколенных семей. В общей сложности за год прошло свыше 70 тысяч различных мероприятий, которые объединили более 60 миллионов человек. По данным ВЦИОМ, год семьи стал самым узнаваемым тематическим годом за всю историю их проведения. Узнаваемость превысила 62%. Ярким событием года стали большие семейные выходные. Уверен, что практика таких семейно ориентированных программ станет доброй традицией и будет продолжена в будущие годы. В ходе летней оздоровительной кампании более 1 миллиона ребят стали участниками 12 тысяч тематических смен, посвященных году семьи. Большой вклад в организацию семейных мероприятий внесен учреждениями культуры, спорта, конечно же, педагогами школ и колледжей, вузов и учреждений дополнительного образования. Фонд поддержки культурных инициатив, фонд поддержки президентских грантов оказали большое содействие в поддержке просемейных проектов. Год семьи подходит к своему завершению. За это время мы продвинулись по широкому кругу вопросов, смогли сохранить позитивные тенденции по росту числа многодетных семей, но нам еще предстоит обеспечить демографический перелом, нарастить суммарный коэффициент рождаемости. И для этого необходимо сосредоточить усилия в 3 направлениях, основных направлениях, которые мы определили и выделили. Это продолжить последовательную политику по исключению материальной неблагополучия семьи при рождении ребенка, особенно это касается молодых и многодетных семей. Донастроить меры поддержки с тем, чтобы увеличить их влияние на возможность принятия решения о рождении очередного ребенка, усилив акцент на 2-х и 3-х рождениях. И развивать жилищную поддержку семей, семейную инфраструктуру, особенно в сельской местности.
Соответствующие шаги будем реализовывать в рамках национального проекта «Семья», а также предусмотрим в плане мероприятий по реализации стратегии семейной и демографической политики. Уважаемый Владимир Ильич, спасибо за внимание. Спасибо большое. Пожалуйста, Кузнецов Михаил Михайлович. Уважаемый Владимир Владимирович, Народный фронт регулярно опрашивает семьи с детьми на предмет востребованности мер поддержки и проблем, с которыми они сталкиваются. При подготовке к сегодняшнему заседанию совместно с комиссией Госсовета по направлению «Семья» мы провели свежее исследование, и 62% опрошенных граждан России оценивают государственные меры поддержки семей как эффективно работающие. Вместе с тем, по данным Росстата, среднее желаемое число детей в семьях остается на уровне 2, а ожидаемое только 1,75. Конечно, для преодоления демографического вызова, стоящего перед страной, этого недостаточно. Граждане откладывают рождение детей, считают свой возраст либо еще, либо уже неподходящим. А условия социальной среды и отношения работодателей в отдельных случаях недружественными по отношению к семьям, особенно многодетным. Более трети граждан отмечают, что не хотят рожать в силу неподходящего возраста. Средний возраст рождения первого ребенка, как вы уже сказали, Владимир Ильич, у нас 28-29 лет. А согласно нашему опросу, психологический возрастной барьер неготовности родить начинает возникать уже с 34 лет. По нашим данным, порядка 20% семей откладывают рождение детей по причине неподходящих жилищных условий и материального положения. При этом каждая вторая опрошенная нами семья с детьми сталкивалась с социальной несправедливостью. А среди многодетных семей этот показатель достигает 63%. На что они жалуются? Первое. Дискриминация молодых мам со стороны работодателей. Иногда она носит скрытый характер, а некоторым в лицо говорят, что не готовы брать их на работу, осуждают за больничные по уходу за детьми и блокируют карьерный рост, особенно матерей-одиночек. Проблема системная. У многих женщин сформировалась установка, что иметь детей и хорошую работу не всегда совместимые вещи. Таких обращений у нас очень много. Вот пример из региона. При нахождении на больничном с ребенком ребенок сломал ногу. На работе требовали срочного закрытия больничного, так как не считали необходимым мое сопровождение ребенка на костылях в больнице. После рождения второго ребенка не хотели обратно брать на работу. Это точно вопрос изменения культуры, прежде всего среди работодателей. Нужны стимулирующие меры со стороны субъектов федерации, как в Новгородской области, и большая работа со стороны профессиональных бизнес-сообществ. Второе. Недоступность яслей и продленки. На вашу прямую линию поступили тысячи вопросов по этой теме. Если вопрос яслей инфраструктурный и затратный, то продленка – это организационное решение на уровне школы. В некоторых школах продленки совсем нет, где-то она платная. Для российских матерей это является важным сдерживающим фактором в рождении второго и последующих детей. Дополнительным вариантом решения этой проблемы может стать упорядочение рынка нянь. Он должен быть безопасным и прозрачным. Третье. Обеспечение доступа к молочным кухням. Мы отмечаем неравномерность социального питания в разных субъектах Российской Федерации. Где-то оно полагается только малообеспеченным семьям. В отдельных субъектах бесплатное детское питание до 8 месяцев, а до 3 лет только малоимущим. В каких-то регионах вообще отсутствует. Предлагаем по возможности поэтапно ввести федеральный стандарт организации социального питания с учетом всех пожеланий Минздрава в части здорового питания. Мы с Михаилом Берчем это обсуждаем. Четвертое. Потеря семей с ребенком-инвалидом мер поддержки по многодетности при достижении старшими детьми совершеннолетия. Пример обращения. У меня 3 детей, но я не многодетная мать. Старший сын – инвалид первой группы, тяжелой формы ДЦП, колясочник. Ему 28 лет. Уход за ним постоянный, даже больше, чем за маленькими детьми. Я и младшие дети не пользуются льготами, как многодетная семья. Считаем, что можно рассмотреть вариант сохранения за такими семьями льгот по многодетности до достижения младшим ребенком совершеннолетия. Также мы в дискуссии здесь с Антоном Олеговичем по этому поводу, у него есть свои аргументы, но нам кажется, что для семей это было бы важно. Пятое. Отсутствие детских пространств в поликлиниках и иных соцучреждениях, где родители могут на время оставить ребенка. Особую актуальность это имеет для многодетных семей, когда учреждения приходится посещать одновременно с 2-3 детьми. В настоящее время Народный фронт совместно с Банком России открывает детские комнаты в поликлиниках и стационарах новых регионов. Это не входит в государственный стандарт. Вместе с тем, такие комнаты очень востребованы. Об этом нам говорят и родители, и врачи.
Другим важным решением для семей с детьми стала бы возможность записаться к врачу на семейный прием. А сейчас родители зачастую вынуждены записывать детей на разное время, что создает им дополнительные трудности. Шестое. Перинатальный скрининг и ЭКО. Мы отмечаем большое количество обращений по вопросам дефицита квот на ЭКО, а самое главное – высокую стоимость сопутствующих анализов. В части пренатального скрининга, конечно, при наличии финансовой возможности, предлагаем в перспективе расширить программу обследования будущих родителей. Седьмое. В случае отказов отелей в заселении семей с несколькими детьми в один номер. Приведу пример. Невозможно забронировать один номер для семьи с двумя маленькими детьми. Отели требуют бронировать 2 отдельных номера. Оплата за дополнительное место в гостинице, хотя ребенок спит с родителями. Предлагаем расширить практику заселения в один номер семей, у которых маленькие дети, а также предусмотреть в гостиничном стандарте возможность предоставления многодетным соседних номеров с открываемой внутренней дверью со скидкой. Восьмое. Члены одной многодетной семьи не всегда могут купить билеты в одном купе или рядом в плацкарте на востребованные направления. А онлайн-регистрация на соседние места в самолете платная. Уважаемый Владимир Владимирович, вчера Минтранс уже отреагировал на вашу прямую линию, и помимо скидки прорабатывает с авиакомпанией посадку детей в самолетах рядом с родителями. А мы, в свою очередь, обсудили с РЖД создание таких возможностей для многодетных семей. Ну, конечно, сажать в соседнее купе маленьких детей крайне проблемно. Они обещают запустить соответствующий сервис в следующем году. Следующее. Проблема неприспособленности маршруток для проезда родителей с детскими колясками. Процитирую обращение. Не пускают в маршрутку с коляской, нет возможности доехать до поликлиники. В городском поселении отсутствует общественный транспорт, которым можно было бы перемещаться с детской коляской. Предлагаем сориентировать регионы на закупку общественного транспорта, в том числе небольшого размера, приспособленного под использование мамами с колясками. Тарифы на такси. По оценкам родителей, цены на такси с детским креслом в среднем в 1,5 раза выше обычных. И даже при таких высоких тарифах многие водители отказываются брать заказы, а машину приходится ждать дольше обычно. Что можно сделать? Например, попросить профильные ведомства отработать с агрегаторами и предложить им снизить собственную комиссию на перевозку семей с детьми, так, чтобы заинтересовать водителей. Отказы автосалонов в предоставлении скидок на отечественные автомобили. Государством предусмотрена 20% скидка на отечественные автомобили льготным категориям, в том числе семьям с несовершеннолетними детьми. К нам поступает обращение, что семьям отказывают, при том, что государство полностью доводит лимиты до банков. Давайте вместе проследим, чтобы эта скидка предоставлялась. Касательно самих автомобилей. Владимир Владимирович, по вашему поручению разработан российский автомобиль для государственных служащих. Но нам кажется, что не менее важным было бы создание большого семейного российского автомобиля. Насколько нам известно, на АвтоВАЗе есть соответствующий задел для этой работы. Уважаемый Владимир Владимирович, все озвученные проблемы и вопросы сами по себе могут показаться незначительными. Однако в совокупности именно они определяют среду, в которой живут семьи с детьми, определяют культуру отношения к семьям, напрямую влияют на социальные установки и в конечном счете формируют желание семей заводить детей. Считаем, что сделать так, чтобы многодетная семья стала нормой жизни для нашего общества, возможно как раз через формирование семейно-центричной, общественной и деловой среды. И как показывают озвученные примеры, это не всегда требует больших финансовых затрат, а достаточно учета интересов семей с детьми при принятии управленческих решений органами власти, бизнесом, обществом. Мы со своей стороны готовы публично отмечать перед веков семейной центричности и продолжать мониторинг несправедливости в отношении семей с детьми. Уважаемый Владимир Владимирович, спасибо большое. Благодарю вас. Спасибо. Шишкарев Сергей Николаевич, пожалуйста. Глубоко уважаемый Владимир Владимирович, уважаемые участники заседания Государственного совета, в существующих экономических условиях мы видим как трудности, так и возможности. Возможности состоят в том, что во многих отраслях экономики после ухода иностранных компаний освободились определенные ниши. И это позволяет бизнесу дополнительно развиваться, инвестировать, планировать новые производства. С другой стороны, мы отмечаем значительную нехватку рабочих рук и мозгов. Это ограничители производства и платежеспособного спроса. Поэтому, когда мы говорим о демографии, о поддержке работников с семейными обязанностями, это вопрос не только социальный, но и экономический. Сегодня на одного официального безработного в среднем приходится 5-6 вакансий. С учетом демографического прогноза дефицит кадров, как вы сказали, будет только нарастать. Какую-то часть этой проблемы мы можем решить за счет технологий, за счет повышения производительности труда. Но только этого недостаточно. Нужно смотреть минимум на поколение вперед.
Без увеличения рождаемости проблему сокращения населения, а значит дефицита кадров, мы не решим. Многие выступающие уже отметили, что в семьях должно быть минимум 2 детей, а нормой жизни должна стать, как вы сказали, многодетная семья. А сегодня таких семей только 15%. Я искренне разделяю такую установку, сам являюсь многодетным отцом, уже и дедом, но и понимаю ответственность работодателя за создание возможностей для сотрудников иметь большие семьи. Для людей важна уверенность в будущем, в своем работодателе, в том, что он может строить надолго свою семейную перспективу. Поэтому свою миссию мы сформулировали так. Компании должны выступить демографическим агентом государства, поддерживать, дополнять все меры, которые уже доступны семьям с детьми. Понимая всю остроту проблемы, чуть более 2 лет назад мы приняли решение включиться в реализацию национального проекта «Демография». Помогли создать Институт демографической политики имени Менделеева. Напомню, Дмитрий Иванович был 17-м ребенком в семье и внес огромный вклад в развитие демографической науки. По его прогнозу, сегодня в нашей стране должно было бы жить уже 600 миллионов человек. Начали мы с того, что внедрили в своей компании корпоративную программу по поддержке рождаемости, материнства и детства. Ключевой мерой стал корпоративный семейный капитал как раз в размере 1 миллиона рублей. Его мы выплачиваем при рождении 3-го и последующих детей. И, конечно, мы приветствуем сегодня решение об освобождении этого корпоративного капитала от налогообложения. По сути, появляется дополнительные 500 000, которые мы можем дать семьям на 2-го ребенка или увеличить дальнейшие выплаты. Наша программа ориентирована не только на улучшение качества жизни, но и повышение социального статуса семей с детьми. Программа базируется на 2 основных принципах. Первое. Чем больше детей, тем больше поддержка. При этом она резко увеличивается, начиная с 3-го ребенка. Второй – это социальная справедливость. При прочих равных приоритет в поддержке отдается многодетным. В нашем достаточно большом социальном пакете мы сначала меру поддержки, например, путевки в лагеря, отдаем многодетным, а потом уже всем остальным. В рамках программы с сотрудниками работает семейный куратор или корпоративный социальный менеджер, который помогает оформлять не только наши корпоративные льготы, но и государственные меры поддержки. Исследование в ЦИОМ нашей компании показало, что 9 из 10 сотрудников, выбирая место работы пойдут туда, где поддерживается семья. Более того, как мы приняли собственный демографический стандарт, к нам стали обращаться другие компании с просьбой поделиться опытом. Мы подумали, как привлечь к реализации корпоративных демографических программ больше предпринимателей. В диалоге с государством возникла идея создать рейтинг, о чем вы уже сказали, для оценки социальной ответственности, ориентированной на национальные цели развития нашей страны. Так появился ЭКГ-рейтинг. Это означает экология, кадры, государство. Он оценивает здоровье бизнеса не только с позиции коммерческих успехов, результатов финансовой деятельности, но и с точки зрения вклада в национальные цели развития и прежде всего в демографию, как самую важную национальную цель. Наш дальнейший план – это запуск детских садиков на предприятиях, в офисах. Услуги нянь своим работникам мы и так уже оплачиваем. Хотим, чтобы семьи были еще ближе друг к другу. Уверены, что у этой меры будет положительный эффект и с точки зрения повышения производительности труда. Уважаемый Владимир Владимирович, могу с уверенностью сказать, что мы начали двигаться по этому пути сознательно, по зову сердца, души, останавливаться не собираемся. Говорю как отец 5 детей, свою демографическую программу тоже продолжу. Вчера внимательно слушали ваш прямой эфир и услышали, что у вас в кабинете есть икона и бюст Ломоносова. Если позволите, с некоторыми участниками заседания уже переговорил, через ваш протокол передадим бюст Дмитрия Ивановича Менделеева. И вот такую уникальную фотографию 1911 года. Здесь изображен урядник Николай Ершов из Ростова. Вот с одной стороны стоит он, матушка, а посередине 10 сынов, готовых служить своему Отечеству. Я надеюсь, что эти раритетные вещи найдут тоже достойное место в вашем кабинете. Спасибо огромное. Благодарю вас и за то, что вы делаете для своих сотрудников, и за подарок.
Коллеги, кто хотел бы что-то добавить, высказаться? Да? Сергей Михайлович, пожалуйста. Уважаемый президент, уважаемые члены Государственного совета, Владимир Владимирович, вы вчера на прямой линии один вопрос из многих выделили особо. Когда вас спросили о сбережении народа и семье, вы сказали, что это главный вопрос, с которого должны начинать свою работу любые руководители регионов и каждый коллектив и семья. У нас сегодня на гигантских просторах от Черного моря и Балтики до Тихого океана осталось 150 миллионов. Чтобы обеспечить ту идею, с которой вы пришли к власти, полный суверенитет на основе самодостаточности, на этих просторах надо иметь минимум 200-250 миллионов. Это впрямую зависит от семьи и прежде всего многодетной семьи. С многодетными семьями проблема. У меня у сына 5 сыновей, у дочери 3. И я по собственному опыту знаю, как воспитывать, учить. Тем более мой род 350 лет занимается учительством на земле. Преподавали все предметы, кроме иностранного языка. Сегодня эта проблема обостряется еще и тем, что русскому миру объявили войну на уничтожение. Хочу всем напомнить, что с 1991 года русские потеряли 31 миллион человек. Войну потеряли 20. И дальнейшее убывание русских – это значит невозможность решить проблемы ни безопасности, ни суверенитета. Чтобы поддержать и реализовать тему, связанную с многодетной семьей, здесь высказали прекрасные, интересные предложения. Но во многом это будет зависеть от согласованной политики Государственной Думы и нашего правительства, которое работает гораздо эффективнее предыдущего. Я могу об этом сказать. Сам много лет работаю в Думе, рассматриваем бюджеты и предложили и программу Победы, и бюджет развития, и 21 отраслевой закон, и особого внимания уделили народным предприятиям, которые вы поддержали самым активным образом. Не хочу никого обидеть, но надо прекрасно понять, чтобы реализовать идею многодетной семьи, надо, чтобы один способный, грамотный папа имел бы минимум 3 детей. В противном случае расширенного воспроизводства не будет. А для этого он должен кормить супругу, которая будет сидеть в этом детском саду, 4 престарелых родителя, пенсионера и себя. То есть он работать и пахать должен за 8. Чтобы он выполнил эту функцию, это должен быть человек с прекрасным здоровьем, и иметь доступ ко всем благам, связанных с образованием. Он должен каждые 3-5 лет проходить переподготовку. Он должен иметь возможность обеспечить доступность своим детям всем не просто благам информационным, но тем, которые закаляют душу, труд и создают условия благоприятные для повседневной жизни. Человек должен иметь как минимум среднеспециальное, желательно высшее образование – и хорошо оснащенной современной высокопроизводительной техникой. Вы вчера на этом прекрасно нажимали, и это выглядело очень современно, исключительно важно и нужно. А это, следовательно, нам надо уже к тому бюджету, который утвердила Дума, иметь еще минимум 10 триллионов. В прошлый раз, когда Дума утвердила бюджет, вы выступали с посланием через 2 месяца, и добавили минимум 7 триллионов для социалки, детей, учителей, врачей и ЖКХ. И мы вынуждены были срочно перестраивать свою работу. В этой связи я хотел, чтобы мы вам передадим, обратили внимание на тот пакет законов, который мы внесли в Государственную Думу. Многие министерства обсуждали, поддерживали. Останина выступала и вся наша команда. Володин во многом поддерживает. Но, к сожалению, эти законы пока не проведены. К ним приложены целый пакет мер, сейчас нет возможности раскрывать их, 10 специальных проблем и разделов, которые продуманы, поддержаны, хорошо оснащены
в том числе и в результате работы нашей большой группы ученых-специалистов, а в характере каждый второй и третий имеют ученые степени. Это 10 приоритетных предложений. Ну и хочу поздравить сегодня День государственной безопасности и президента, и всех нас, потому что в условиях войны государственная безопасность зависит от каждого из нас. Когда мы сегодня говорим, о нас устроит с вами только победа, победа – это прежде всего личная мобилизация. А личная мобилизация требует особой ответственности и трудолюбия. Я считаю, что на ниве образования, просвещения и работы с многодетными семьями проявляется характер и возможность каждого человека и каждого мужчины. Мы в свое время, когда вы всех нас вывозили в Крым после возвращения на родину, посетили Артек, и там договорились максимально реализовать эту программу. Вы нам поручили, и Дума, и мои товарищи все выполнили. Сегодня Артек – это лучшее место на земле. Там построено 60 новых объектов. Благодарю и министров, которые там были. Там показываем пример настоящей дружбы и заботы о детях, их такого профессионального, грамотного воспитания и обучения. В этой связи, выполняя поручение и ваше, мы приняли с новых территорий в вашем доме отдыха «Снегири» 22 тысячи детей, организовали им их двухнедельные поездки от Красной площади, ВНХ, Школы мастеров, Храма Христа Спасителя. Они на глазах превращаются в полноценных граждан нашей прекрасной Родины. Но у них многие головы изуродованы учебниками Сороса и тем бандеровским воспитанием, которые поразили рідну Украину. Я был потрясен. В каждую школу посылали по 4-5 бандеровских учителей, платили им 4 зарплаты и изуродовали ребят прекрасных. Они быстро проходят социальную адаптацию, но этой работой нам сейчас придется позаниматься всем. Для того, чтобы поздравить их с Новым годом, мы в ближайшие 2 дня отправим 200 тысяч подарков и 132-й конвой, который поддерживает наших ребят, которые храбро и достойно сражаются на передовой, школы, детей, ребят, которые лежат в госпиталях. Еще раз хочу, поздравляя всех с Новым годом, поблагодарить, что президент главную тему семьи, детства и будущего страны вынес на заседание Государственного Совета. Думаю, что это даст очень важный толчок до укрепления нашей безопасности и реального суверенитета. Уверен, что страна победит и получит его обязательно. Всем успехов. Спасибо. Спасибо большое. Сергей Михайлович, прошу. Уважаемый Владимир Владимирович, уважаемые коллеги, уважаемый Владимир Владимирович, позвольте тоже поздравить вас с Днем работника государственной безопасности. Вы имеете к этому прямое отношение. На вчерашней прямой линии вы очень много говорили как раз о тех проблемах, которые сегодня вынесены на Государственный Совет. Я бы хотел обратить ваше внимание на разработанную правительством стратегию действий по реализации семейной демографической политики, поддержки многодетности в Российской Федерации до 2036 года. Очень хорошо, что в названии этой стратегии есть слово «действие». Но если смотреть на те показатели, которые в этой стратегии, я обращаю внимание, это стратегия, то вчера на прямой линии вы абсолютно правильно сказали. Для простого воспроизводства нужно как минимум коэффициент рождаемости 2,1, а чтобы вообще все было хорошо, нужно 2,3. А здесь, если ставится цель к 2030 году 1,6, а к 2036 1,8, ну давайте назовем вещи тогда своими именами, это вымирание. Это не стратегия нашей страны. Вы абсолютно правильно говорите, что нас должно быть намного больше. И в этой связи есть конкретные примеры. Я не буду там затрагивать, там есть вопросы и по показателям детской смертности. Тоже, наверное, не совсем это соответствует именно стратегии. Но хочется в этой связи сказать, что действительно, если
вырабатывать стратегию, наверное, это все-таки должна быть стратегия роста населения. А любой рост – это только свыше 2 коэффициента рождаемости. Но в этой связи хочу внести несколько предложений. Но вот у нас есть замечательное звание и орден «Мать-героиня». 10 детей. Но это у нас еще идет из Советского Союза. И там действительно были многодетные семьи большие. Сегодня, мне кажется, если женщина родила 5 и больше детей, может быть, ввести степени, если женщина родила 5 и больше детей, мать-героиня орден 2 степени, а если родила 10 детей и больше, тогда мать-героиня и 1 степени. Ну и, конечно же, нужно думать о прогрессивной шкале материнского капитала, потому что если мы стимулируем рождение 1-го ребенка, мы должны стимулировать рождение 2-го и 3-го ребенка. И, соответственно, из-за 2-го должна семья получать, женщина, больше, чем за 1-го, а за 3-го еще больше, чем за 2-го. Отдельно, и вы вчера тоже на эту тему говорили, у нас есть регионы, где коэффициент рождаемости меньше 1,3. Но, к сожалению, это как раз огромное количество в Центральном федеральном округе, в нашем Северо-Западном федеральном округе. И там, конечно же, нужно тоже материнский капитал каким-то образом увеличивать для таких регионов. По жилью уже сегодня говорили, но я бы обратил ваше внимание, вот у нас Галина Петровна Хованская все время бьется по программе наемных домов социального использования. Но не потянут ипотеку. Даже льготную многие семьи не потянут, а жить-то надо. И когда вот тут докладывали, и совершенно правильно, если начинаешь разговаривать, что прежде всего останавливает женщину? Жилье. Да, потому что нет жилья, и, соответственно, проблемы возникают. Хорошее предложение, тут сидит наша коллега Яна Валерьевна Лантратова, внесла про студенток, которые учатся очно в институтах и в колледже. Если они забеременели, ну, им не потянуть, они вынуждены бросать учебу, а, допустим, выплачивать им хотя бы минимальный размер оплаты труда в месяц. И приятно, что Министерство науки и образования поддержало эту инициативу, надеюсь, она станет законом. Ну и еще об одной проблеме. Здесь присутствуют мои коллеги-депутаты. Все мы получаем каждый день хоть одно письмо по поводу алиментов. Бедные женщины ищут, не могут найти, мучаются, дети страдают, потому что денег очень часто нет. И вот эта идея создания алиментного государственного фонда, из которого, соответственно, минимальный прожиточный минимум субъекта федерации платило бы государство, а уж государство нашло бы этого бегуна, зайца, который бегает и не платит положенные деньги, и взыскало бы, да еще и с процентами с него, а не женщина, чтобы этим занималась. Ну и в завершение хочу согласиться, вы вчера об этом сказали, что рабочий день каждого руководителя субъектов должен начинаться и заканчиваться решением комплексных задач по повышению рождаемости и демографии. Но уверен, что сегодняшний Госсовет даст нужный толчок в этом направлении, потому что если уже делать стратегию, то надо делать революционные предложения. Действительно, нам нужен прорыв. И этот прорыв возможен. И все для того, чтобы это сделать, у нас в нашей стране есть. Спасибо за внимание. Благодарю вас. Так, пожалуйста, коллеги, кто еще? Прошу. Уважаемый Владимир Владимирович, сегодня опасный контент проникает через каждый уголок жизни наших детей, через интернет, через книжки и даже через игрушки. Роскомнадзор заблокировал в прошлом году 660 тысяч опасного контента групп, из которых 25 тысяч групп детская порнография, 23 тысячи групп детские суициды. Кроме того, через интернет происходит и вербовка детей со стороны СБУ Украины. И это не разрозненная история, это информационная война. Кстати, в Штатах готовят год 790 специалистов по ведению информационных войн, в Великобритании 75, в Европе 260. Проблема видеоигр. Видеоигры, когда ребенок вживается в образ персонажа, начинает думать за него, действовать за него.
то это очень сильная сфера влияния на ребенка. Именно поэтому Штаты на научном уровне изучают компьютерные игры как инструмент пропаганды для влияния на детей. И поэтому через игры пропагандируется отказ от традиционных ценностей, отказ от материнства и идея о негативной роли России. Например, есть игра, где человек, игрок, должен стать членом ультранационалистической русской группировки, захватить людей в здании Московского аэропорта и вступить в противоборство с российскими правоохранительными органами. Книжки. Половина книжек современных, которые сейчас продаются, это книжки западных авторов. Какие темы пропагандируются в книжках? Тема предательства «Живи в свое удовольствие», тема отказа от материнства, книжка «Токсичные родители» или «Как вернуть нормальную жизнь», и тема антипатриотизма, книжка «Солдатик», цитата «Солдатик снял мундир, и никто не обвинил его в том, что он дезертир». И эта книжка продается в период СВО, когда дети ждут своих отцов из зоны боевых действий. Или книжка «Словарь Урала», где написано «Иван». Иваны — это тупые русские, это цитата. И «Гнить» — это жить в пределах Российской Федерации. Где родился, там и сгнил. И эти книжки продаются. Игрушка — это образ, с которым растет ребенок. Раньше тоже были негативные персонажи, но добро побеждало зло. А сейчас начинается демонизация игрушек. Куклы в гробах. Я сама видела продажу этих кукол в детском мире. Куклы-монстры и так далее и тому подобное. И что самое странное, у нас популярный игрок, кто распространяет эти игрушки, это компания Mattel, которая работает в Соединенных Штатах. Самый большой рынок продажи – это Россия. Так вот, компания Mattel создала первую в стране игрушку кукла Барби трансгендер. В 2022 году передала $1 миллион на поддержку ВСУ Украины, а в 2023 году 100% от линейки продажи новых игрушек передала на поддержку ВСУ Украины. То есть они продают нам чуждые ценности и потом за эти деньги воюют против нас. И такие угрозы идут к детям и через одежду, и через музыку, и через другие сферы. Уважаемый Владимир Владимирович, все озвученные мной проблемы требуют законодательного регулирования. У нас создана межведомственная группа и в Государственной Думе, и на базе комиссии Госсовета «Семья». При вашем согласии мы подготовим соответствующие законодательные инициативы, чтобы уберечь наших детей. Это вопрос не цензуры, это вопрос национальной безопасности. Спасибо. Согласен полностью, комментировать даже нечего. Так, пожалуйста, кто еще? Хорошо, да, конечно. Владимир Владимирович. Спасибо большое, Владимир Владимирович, уважаемые участники. Ну, совершенно ясно, что рождение, воспитание, сбережение детей, дать им возможность реализовать себя в полном объеме в интересах страны, прославляя свою семью, это важнейшая задача. Я бы хотел сейчас сказать, что мне кажется, что полное единение сегодня за этим большим столом, и то, что сегодня, благодаря изменениям в Конституцию, поддержанным большинством наших жителей, мы, законодательная власть, участвуем в формировании исполнительной власти. И те вопросы, которые мы решаем вместе, а сегодня они прозвучали достаточно развернуто, проблемы нужно решать. Я полагаю, что это начало большой работы. Я слушал внимательно своих коллег. Все, что говорится, безусловно, заслуживает внимания. Оптимизм вселяет та работа, которая сейчас налажена совместно с правительством и Государственной Думой. Крайний пример принятия решений по миграции. Очень болезненная тема. Вместе проработали, обсудили, посоветовались с людьми, пригласили парламентариев стран исхода мигрантов, довели до них позицию и вышли на решение. Это не завершение, это процесс. И поэтому убежден, что все, что сегодня мы говорили, слушали, будет получать законодательную оценку, и те решения, которые мы будем вырабатывать, как всегда это было, вместе с правительством, экспертами и, самое главное, людьми, которые очень этого хотят, чтобы их дети получили будущее, чтобы они были живы-здоровы, и чтобы их безопасности ни нравственной, ни духовной, ни физической ничто не угрожало. Спасибо большое. Спасибо. Да, прошу вас.
Уважаемый Владимир Владимирович, вначале хочу сказать о том, как важно обсуждение этих вопросов семейной политики на площадке именно Госсовета, потому что есть возможность сонастроить федеральные меры и региональные меры, ведь большую долю социальной политики отдана на откуп именно регионам. Тема семьи, демографии очень дорога для меня лично, как многодетной мамы, и я занималась ей, будучи на посту полномочного по правам ребенка. Сейчас работаю в Государственной Думе над этой темой и возглавляю созданную по поручению вашему, Владимиру Владимировичу, комиссию «Единой России». За эти годы выстроена работа с профильными ведомствами, экспертным научным сообществом, родительскими организациями. Были открыты семейные МФЦ. Только за последний год более 50 законов принято, связанные с социальной защитой и поддержкой семей с детьми. Особое внимание в Государственной Думе уделяем поддержке студенческих семей, семей участников специальной военной операции. И недавно, Владимир Владимирович, вы озвучили важнейшие, на мой взгляд, задачи и векторы. Сегодня, слушая коллег, мы видим, как отсутствие решений в этой сфере влияет на деформацию решений во многих отраслях. Вы сказали о том, что необходимо сделать так, чтобы красной нитью через нацпроекты проходила нацеленность на решение проблем семей с детьми. И второе – создать условия для перелома демографической ситуации. Я считаю их ключевыми и безусловно, не могу обойтись без примеров, например, о развитии туристической отрасли. На отрасль выделялись деньги, номеров для семей с 4-5 детьми или с 7, как у меня, к сожалению, не строилось. Ну вот теперь по совместным предложениям Минэкономразвития принято решение, что в каждой гостинице, которая поддерживается по программе льготного кредитования, не менее 5% всех номеров должны быть семейными. И, конечно, важно обеспечить еще и доступность этих номеров, возможно, сделать бесплатными для малышей, для детей до 6 лет. Или промышленность, одежда, игрушки, канцтовары. Кроме качества и доступности, они должны транслировать и наши ценности. Ну, например, с коллегами из Минобороны и с Минпромторга впервые с советского времени мы выпустили вот такие тетрадки, это экипаж танка Алеша, Владимир Владимирович, которые встречались с вами. Вот также наших детей должно окружать все самое лучшее. Это одежда, это игрушки, транслирующие наши ценности, то, что нам важно и дорого. Строительство. Сегодня формируются мастер-планы городов. В Чувашии мы вместе с коллегами приняли решение сначала провести опрос среди семей многодетных, молодых, семей участников специальной военной операции, для того, чтобы выяснить, что им важно, что им нужно, для того, чтобы было включено в этот мастер-план. И теперь сонастроенность это будет обеспечено. Важно выстраивать семейно ориентированный подход во всех сферах. Транспорт, строительство, медицина, меры поддержки, культура, СМИ и так далее. Что мы предлагаем? Уважаемый Владимир Владимирович, мы предлагаем рассмотреть возможность внести изменения в положение правительства Российской Федерации о системе управления государственными программами Российской Федерации, обеспечив включение в государственные программы и национальные проекты показателей эффективности, отражающих и семейную и демографическую ценность. Через такой подход мы сможем выстроить системную работу и расставить приоритеты для всех отраслей. Ну и говоря о вопросах демографии, я бы сказала, что кроме перенастройки и донастройки всех национальных проектов и госпрограмм, необходимы специалисты в этой сфере. Сейчас 46% всех средств, которые заложены на национальные проекты, будут потрачены на нацпроект «Семья». Плюс 75 миллиардов на 6 лет на регионы с низким коэффициентом рождаемости, на финансирование региональных демографических программ. Мы посмотрели эти демографические программы и, анализируя их, делаем вывод о необходимости подготовки специалистов в этой сфере. Для того, чтобы принимать точные решения на основе прогнозов, опросов, вести мониторинги, корректировку программ региона, владеть и работать с информацией, цифрами, понимать нюансы сложнейшего процесса, нужны специальные знания. По инициативе нашей партийной комиссии по защите материнства и поддержке семьи совместно с Минтруда России разработан профессиональный стандарт специалиста-демографа. В активной проработке с Центром демографических исследований РАН совместно с Миннауки сейчас находится вопрос разработки образовательного стандарта. Затем в некоторых регионах мы открыли центры кадрового потенциала в сфере демографии. За первый год работы такого центра в Екатеринбурге была создана программа «Демографическая политика региона и социальная аналитика». На нее выделены бюджетные места, и первый набор состоялся в 2024 году. В отсутствии специального органа исполнительной власти по вопросам семьи и демографии мы вместе с регионами создаем проектные офисы по демографической политике. Например, в Вологодской области, которые координируют и сонастраивают всю работу в регионе.
Мы предлагаем Миннауке России совместно с Минфином России разработать стандарт обеспеченности регионов специалистами в сфере демографии. Уважаемый Владимир Владимирович, в заключение я хочу сказать о том, что я, как мама, благодарю вас за те решения, которые уже сегодня приняты, и за то особое внимание к теме ценностей семьи. И абсолютно правильно, что вы говорите о ней как о духовном явлении. На днях в Государственной Думе состоялась встреча с различными семьями, многопоколенными, молодыми, многодетными. В одной из семей 11 участников специальной военной операции. Поистине, наши сегодняшние семьи – это наш клад, наше главное достояние. За детей и жен воюют на передовой. Выезжая на освобожденные регионы, я вижу, как гордятся сегодня Россией, Владимир Владимирович, гордятся своим президентом. Я прошу рассмотреть наше предложение, а мы, каждый на своем месте, будем держать свой фронт ради наших детей. Спасибо. Пожалуйста, коллеги, кто еще? Прошу вас. Спасибо, уважаемый Владимир Владимирович. Уважаемые коллеги, более года мы работаем с коллегами изо всех фракций на площадке Государственной Думы над этой важнейшей проблематикой. Нам необходимо сделать, казалось бы, невозможное, чтобы в ближайшем будущем Россия снова стала страной многодетных семей. Это архиважная задача, лежит на плечах именно нашего поколения. Тем более, именно ближайшие несколько лет нам нужно добиться качественного, тектонического, я бы сказал, сдвига в этом направлении. Это обозначено во многих ваших, Владимир Владимирович, программных выступлениях. Начало работе положило наше расширенное заседание фракции ЛДПР с участием Татьяны Алексеевны Голиковой, где мы развили подходы к фундаментальным проблемам в этой животрепещущей и актуальнейшей, так сказать, сфере. И то, о чем еще не сказали коллеги, хотя, безусловно, отмечу, важно развивать наше национальное изобретение и достояние материнский капитал и семейную ипотеку. Приветствуем ваше решение распространить семейную ипотеку на вторичный рынок, особенно для тех населенных пунктов, где практически сегодня не строится жилье. Это архиважно, об этом неоднократно мы говорили. Надо обратить внимание еще на нехватку в стране врачей. По данным Михаила Альбертовича Мурашко, который присутствует здесь, порядка 25 тысяч врачей в стране не хватает и порядка 50 тысяч средних медработников. Надо, чтобы это не распространялось на специалистов в сфере педиатрии, неонатологии, конечно, акушерства и гинекологии, родная сфера для того же Михаила Альбертовича Мурашко. Это делается очень просто. Мы Михаилу Владимировичу внесли такие предложения. Новое, хорошо забытое старое, обязательное распределение из медицинских вузов и колледжей. Отработай 3 года на страну, которая дала тебе высшее медицинское образование, может быть, 1,5 года в новых регионах, на Дальнем Востоке. Это нужно дополнительно прорабатывать. Но это даст возможность ликвидировать эту проблему, которая сейчас потихонечку нарастает с каждым годом, в короткое время. Еще раз, то, что где-то не хватает педиатров, это кровоточащая проблема, и ее необходимо решать. Надо создавать условия, это многие губернаторы делают, для специалистов, которые распределяются. И для регионов демографической зимы это особенно актуально. Для регионов демографической зимы нужно ввести специальное служебное жилье для врачей и педиатров особенно. Отработал, и через некоторое время, через 5 лет, например, это жилье стало собственностью. Еще раз подчеркну, что многие наши регионы имеют здесь позитивный опыт. Конечно, система дотаций молодым семьям, система пособий, система поощрения молодых врачей и многие другие вещи, которые разработаны на площадке Государственной Думы представителями всех фракций за последний год. В ближайшее время, думаю, обобщим и, отталкиваясь от сегодняшней нашей дискуссии, направим вам в самое ближайшее время, чтобы это нашло отражение, прошу прощения, в ваших решениях правительства. Плечом к плечу представители всех фракций отработают на эту архиважную тему. Спасибо. Благодарю вас. Пожалуйста. Что-то еще? Все? Да, Татьяна Алексеевна, прошу вас. Спасибо большое.
Я бы хотела поблагодарить вас, Владимир Владимирович, и всех присутствующих за обсуждение этой темы. Тема очень чувствительная, крайне важная для нашей страны. И, наверное, нужно еще раз повторить эти цифры. Вы вчера о них говорили, сегодня говорили коллеги из Государственной Думы, что для простого воспроизводства населения, то есть для его сохранения, нам нужен суммарный коэффициент рождаемости, то есть количество детей, приходящихся на одну женщину, 2,1, а расширенное воспроизводство 2,3. По данным 2023 года, вы эти цифры хорошо знаете, мы имеем суммарный коэффициент рождаемости 1,41. И по вашему решению с 1 января 2025 года те регионы, у которых суммарный коэффициент рождаемости ниже этой цифры 1,41, таких регионов тоже 41, будут получать дополнительную финансовую поддержку в размере тех самых 75 миллиардов рублей для того, чтобы сформировать поддерживаемые из федерального бюджета региональные программы по поддержке рождаемости в своих субъектах Российской Федерации. Я еще раз хочу привлечь внимание к тому, что это, как правило, регионы Центральной России, Северо-Запада и Поволжья. В других регионах Сибири, Северо-Кавказского региона ситуация обстоит несколько лучше с суммарным коэффициентом рождаемости, поэтому акцент и сделан на в основном регионы Центрального и Северо-Западного федеральных округов. И я, пользуясь тем, что сегодня мы проводим расширенное заседание Государственного совета, хотела бы обратиться ко всем коллегам, губернаторам, насколько важно уделить внимание содержанию тех программ, которые будут формулироваться. 2023 год и часть 2022 года была посвящена тому, что наши коллеги-губернаторы все-таки проанализировали вместе с нами ту демографическую ситуацию, которая складывается на соответствующих территориях и в соответствующих регионах. Поэтому мы и выделили именно субсидиарную поддержку регионов, потому что для регионов с различными национальными, демографическими и географическими особенностями важны свои меры поддержки. Но тем не менее, министр сегодня говорил, докладывая о том, что мы предполагаем в рамках национального проекта «Семья», я бы хотела еще раз обратить внимание вот на что. Сделано так называемое демографическое меню для тех регионов, которые будут поддерживаться из федерального бюджета, вот для этих 41. И в числе этого демографического меню 3 направления развития, одно из которых касается развития инфраструктуры и сервисов, я не буду на нем останавливаться, а 2 других – это мероприятия по выплате при беременности и рождении, и выплаты, которые связаны с поддержкой жилищных вопросов, то есть то, что сегодня на самом деле реально волнует семьи. Сегодня наши коллеги из Государственной Думы говорили о том, что нужно поддерживать рождение 3-х детей, и как раз в рамках вот этого демографического меню, которое мы предлагаем, мы рекомендуем субъектам Российской Федерации направлять часть средств, которые выделяются, в размере до 300 тысяч рублей, если они сочтут нужным более высокую сумму выделять, на поддержку 3-х и последующих рождений. Также хотела бы обратить внимание, что мы предлагаем осуществлять к тому решению, которое озвучено сейчас с вами, Владимир Владимирович, во вступительном слове о повышении пособия для студенток, которые обучаются по очной форме обучения и доведении его размера до прожиточного минимума, еще 100 тысяч в качестве единовременной выплаты при рождении, при постановке на учет по беременности для женщины. И также хотела бы отреагировать на те предложения, которые были сказаны относительно жилья. Мы также рекомендуем регионам компенсировать не менее половины стоимости аренды жилья при рождении 1-го ребенка до достижения им 3 лет, а также оплачивать не менее 70% аренды при рождении 2-го и последующего детей.
И сейчас вы знаете, что у нас действует выплата 450 тысяч по погашению ипотеки на третьего и последующего детей. Мы, соответственно, предлагаем в рамках тех финансовых ресурсов, которые доводятся до 41 региона, доводить возможность этого погашения до 1 миллиона рублей. Мы очень просим коллег из регионов внимательно отнестись к, еще раз повторяю, формулированию этих программ по повышению рождаемости. Они для нас имеют критически важное значение. Уважаемый Сергей Михайлович, вы сказали, что в нашей стратегии, которую подготовило правительство, содержатся сдержанные показатели по повышению суммарного коэффициента рождаемости 1,6 и далее 1,8. Не потому, что мы сдержанно и неамбициозно относимся к решению этого вопроса. Мы говорим лишь только о том, что мы, оценивая эти показатели, учитываем, какое количество женщин находится в репродуктивном возрасте сейчас, и о том потенциале, который у нас на сегодняшний день имеется. Мы готовы еще раз вместе с вами эти цифры оценить, но сегодня, к сожалению, если мы вместе с коллегами-губернаторами не примем ответственных решений и не сделаем это абсолютным приоритетом в нашей работе, у нас много приоритетов, все направления важны, но сохранение и увеличение населения страны – это основной приоритет, который стоит перед нами не только на ближайшие 6 лет, но и на долгосрочную перспективу. Поэтому все меры, которые мы сейчас реализуем в рамках новых национальных проектов, они на самом деле семейно-центричны. Коллеги говорили еще о том, что должно быть на это заточены государственные программы. Поверьте, коллеги, впервые, Владимир Владимирович, по вашему поручению, мы перезагрузили все национальные проекты, там, где это возможно, включили туда мероприятия, которые направлены на поддержку семьи и создание этой инфраструктуры. И в этом смысле обращаемся к нашим коллегам-губернаторам. На вашей территории идут национальные проекты. Вы всегда можете сосредоточить мероприятия национальных проектов комплексно на решение проблем семьи. Мы, я завершаю, реализуя этот проект пилотный проект на 3 территориях, в Пензенской, Тамбовской и Новгородской областях, Андрей Сергеевич об этом сегодня говорил, увидели несколько вещей. Первое. Все опросы говорят о том, что для наших граждан, которые хотят жить и на той территории, где они родились, работать на той территории, где они родились, чрезвычайно важно жилье, рабочее место и получение образования. Это на сегодняшний день, я не говорю о здравоохранении, это само собой разумеющееся, но это чрезвычайно важные вещи, результат реализации мер, по которым мы увидели даже за 1 год. Я не буду сейчас называть цифры, но ключевые вещи по увеличению количества беременных женщин, по снижению количества абортов и даже, хоть и не прошел еще год, но уже по некоторому увеличению рождаемости мы увидели. А руководители муниципалитетов, которые оказались в пилотных проектах, они увидели заинтересованность всех отраслевых органов власти и нацеленность на решение этих задач. И создали рабочие места, в том числе по социальному контракту, стали вводиться квартиры. То есть я к чему говорю? Проблема стала решаться комплексно. У меня большая просьба ко всем. Именно комплексно отнестись к решению этой чрезвычайно важной задачи для страны. Спасибо, Владимир Владимирович. Спасибо. Так, коллеги, есть что-то еще? Нет? Достаточно? Вы знаете, хотел бы вот что сказать в завершение. Выступали коллеги из Думы, говорили о том, что русскому миру объявлена война, так оно и есть. Говорили о том, что 1,6% коэффициента рождаемости недостаточно, потому что это вымирание. Только простое воспроизводство – это 2,1%.
расширенное воспроизводство 2,3. И вот надо к этому стремиться. Правильно, я вчера об этом говорил. В Советском Союзе было 2%, но и этого недостаточно. Кстати говоря, полагаю, что в Советском Союзе эти 2% были за счет тех республик, которые сегодня не входят в Российскую Федерацию. Ну, надо проверить, конечно. Почти уверен, что так и есть. Теперь по поводу прогнозов и расчетов Менделеева, по поводу того, что в России было бы 600 миллионов. Наверняка так было бы. Да? И если бы в ходе Первой мировой войны не раскачали бы тогда внутриполитическую ситуацию и армию, не объявили бы себя сами в одностороннем порядке проигравшей страной, и потом не последовала бы гражданская война, которая унесла, ну, дай бог памяти, по-моему, чуть ли не 10 миллионов человек. Наверное, это больше даже, чем в ходе Первой мировой мы потеряли. Затем Великая Отечественная война. И после этого мы опять раскачали внутриполитическую ситуацию. Ну, во-первых, в ходе Великой Отечественной спад рождаемости в 1943-1944 году. А затем опять раскачали внутриполитическую ситуацию, развалили Советский Союз и опять провал в демографии. Потому что уровень планирования для рядового гражданина свелся к нулю. Непонятно для рядового человека было, что будет завтра, о чем же можно говорить и как можно планировать семью. И опять такой же провал, как во время Великой Отечественной войны 1943-1944 годов. И, конечно, все, о чем сейчас Татьяна Алексеевна говорила, коллеги, многие выступавшие говорили, все это очень важно. Это материальная поддержка, здравоохранение, жилье, я сам тоже об этом сказал. Все нужно делать. Так же, как нужно делать то, о чем вот коллега рассказывала по поводу игрушек, всяких там контентов, игр. Это точно, на это нужно обратить внимание, и я бы попросил прежде всего депутатов Государственной Думы подумать, проанализировать и сделать предложение, а потом вместе с правительством принять соответствующее решение. Но вот я когда говорил сейчас говорил только о необходимости материальной поддержки семей, что мне пришло в голову? Ну, вот в тех же странах Евросоюза или в Азии, в весьма благополучных странах ситуация не только такая, как у нас, а хуже во многих странах. Ну, вот в Финляндии коэффициент рождаемости ниже, чем у нас, в Испании, по-моему, ниже, в Японии ниже, в Южной Корее вообще 0,7. Вот настоящее вымирание. А если проанализировать, что там делается с точки зрения поддержки семей, мы обнаружим с вами, что там делается наверняка. Я, честно говоря, не проверял, но уверен, что не меньше. Наверняка. И уровень доходов на душу населения там больше. Что у нас происходит внутри России? Вот самая высокая рождаемость у нас в Чечне, Чеченской Республике и в Тыве. Вот я сейчас только попросил коллег вот слева и справа от меня сидящих дать мне информацию о доходах на душу населения. Третий квартал текущего года. Доход на душу населения в Чечне 49 936 рублей. Доход на душу населения в Тыве 32 148 тысяч рублей. Так, 32 148. Средний доход на душу населения в Российской Федерации 61 197 рублей за третий квартал. Разница чувствуете, да? 61 197 в целом по стране и 32 тысячи в Тыве. А если взять Москву и Петербург, то доход на душу населения в Москве и Петербурге еще выше, гораздо выше. А рождаемость гораздо хуже, чем в Тыве или в Чечне.
Почему это происходит? А потому что на Кавказе и в Чечне, в частности, и в Тыве, там можно как угодно относиться к вопросам тейповости, клановости, там чему угодно. Но институт семьи там крепкий. Можно как угодно относиться к обычаям, так сказать, тех или других народов, даже входящих в состав Российской Федерации. Но этот институт, он традиционно крепкий. Даже самые тяжелые годы, тяжелых событий на Кавказе, там брошенных людей не было. Все равно родственники всех подбирают, не бросают. Вот вы знаете, у нас здесь столько народу сейчас сидит. Вот мы все, это и есть расширенное правительство России. Мы должны понимать драматичность ситуации, в которой находится страна в связи с проблемами в сфере демографии. И я не случайно вчера сказал в ходе прямой линии, обращаясь практически ко всем здесь находящимся коллегам, что нужно начинать свой рабочий день и заканчивать его именно этим. Вот я сейчас без всякой иронии говорю. Нужно брать пример вот с тех наших территорий, где высокий уровень. Посмотрите, а почему же там так происходит? Ведь очень, очень многое зависит от того, как мы относимся вот к этому институту семьи, к поддержке семьи, как к людям относимся. Безусловно, без материального сопровождения в современном мире мало что можно сделать. Но повторю еще раз, и Европа, и азиатские страны, о которых я говорил, это что же современный мир, тоже постиндустриальное общество. И там все делают. Но не получается. А вы знаете, вот у меня наш бывший посол в Японии рассказывал, когда я там был, в машине ехали, я говорю, слушай, а почему здесь такое, вот такая обстановка с той же самой рождаемостью? Да. Он говорит, вы знаете, в чем дело? Здесь, не помню, какую он цифру назвал, молодые люди, там до 30, что ли, лет, 35 лет, по опросам, во всяком случае, это было тогда, сейчас не знаю, может, поменялась ситуация, но это со слов нашего посла. Говорит, по опросам общественного мнения, по соцопросам, извините, большинство молодых людей не имеют друзей и не хотят. Вот вам и отсюда и рождаемость. Это мне один из бывших примеров. Мы сидели с ним, там саке пили. Он говорит, может, у нас сперма какая-не такая. При чем здесь сперма? Во всем мире все примерно усреднено и примерно одинаковое. Вот, вопрос в состоянии общества. Поэтому игрушки важны, и игры важны для детей. Настрой общества. От нас с вами это зависит. Вот моральный настрой, единство общества. Чтобы мы не допускали того, что произошло в период той же самой Первой мировой войны, раскачка внутренняя, да? Значит, развал армии. Накануне развала Советского Союза, как бы тяжело не было, не смогли удержаться тогда от внутренней раскачки и утраты государства. Вот все это имеет чрезвычайное значение. Все вместе, и семейные ценности в том числе, потому что это все в комплексе. Если что-то одно разваливается, сыпется сразу и другое. Советский Союз развалился, вам, пожалуйста, результат. Падение рождаемости такое же, как в 1942, 1943, 1944 году. Вот на все это нужно обращать особое внимание. И на историю нашу, на традиции, и на семейные ценности. Поэтому это не пустые слова. Вот если мы будем думать об этом, если мы будем заниматься этим как важным делом государственного значения, тогда будет результат. Я вас именно к этому и хочу призвать. Ну и, конечно, я вас поздравляю с наступающим Новым годом. Хочу поблагодарить правительство, руководство Государственной Думы, Совета Федерации, всех сенаторов и депутатов, лидеров фракций, глав субъектов Федерации, региональные команды, исполнительные, законодательные власти за плодотворную совместную работу. В целом, можно сказать, что она была действительно плодотворной, судя по тем результатам, которые
о которых я говорил и вчера, и которые действительно есть. Уверен, что с таким же деловым настроем, также успешно мы будем трудиться и дальше. Ради России, ради граждан нашей страны. Благодарю вас за внимание. Всего хорошего.